А у нас продолжаются работы по пентхаусу. Здесь были старые машины кондиционирования, вот мы снимаем, смотрим на их состояние, нужна ли замена или нет, принимаем решение с клиентом и устанавливаем новые. Освещение все вывели, везде все лампочки навесили, розетки выключатели навесили. Разводку электрики для лестницы мы уже выполнили. Здесь будем заливать все бетоном. Пожарную сделали новую везде. Вот здесь, например, будет подсветка снизу под мойкой. Вот мы вывели кабель. После этого будем проводить штукатурные работы. Все подписано. Каждый кабель у нас подписан, каждое освещение подписано. Работаем согласно дизайн-проекту. Если тебе нужен хороший и качественный ремонт, обращайся в компанию Крахбауэр.